Всем привет! Сегодня я покажу вам 3 простых способа, как избавиться от кашля. В бутылку боржоми кладем 6 таблеток мукалтина. Ждем, пока все таблетки растворятся, и пьем 2 раза в день по 1 столовой ложке. Данный способ нельзя использовать детям до 3 лет. Второй способ. Берем большую луковицу, мелко нарезаем. Можно измельчить в блендере или натереть на терке. Кладем в посуду, которую можно будет закрыть. Добавляем 2 чайные ложки сахара или меда, если у вас нет аллергии. Перемешиваем. Закрываем крышку и убираем в темное место на 6-8 часов. Сок, который выделится, можно пить 2-3 раза в день по 1 чайной ложке. И третий способ. В кружку горячего молока добавляем 1 чайную ложку сливочного масла. И если у вас нет аллергии, 1 чайную ложку меда. Все перемешиваем и пьем в теплом виде 2 раза в день. Вот такими 3 способами можно избавиться от кашля за 2 дня. Если вам понравилось видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии.